Так, народ, всем привет! Просили интересных видео, просили, получайте. Ну, снова графики. Тема ж, нынешнего нашего блока обучения как раз-таки трейдинг. Трейдинг-view. Вот перед вами а, фундаментальный анализ, технический анализ. Ну и смотрю, давайте вот так. Смотрю, короче, график нашего эфира. Да, как он тут, тут с сканальчике двигается. Это сейчас получасовой таймфрейм. И э, смотрю, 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 давайте чуть увеличим, перейдем на 15 минутку. Смотрю и вижу, что вот как ну, цена идет в канале, вроде бы все хорошо. Как прогнозировано. Видите, она не выходит с него, она в нем идет. Но вот смотрю, цена вот тут была подошла к точке какой-то. да, К уровню сопротивления поколбасилась, вроде бы пробила его, потом отскочила, ушла обратно. Вот тут вот тоже подошла, смотрю, видите, эти уровни приблизительно на одном. Ну, на одном уровне тоже коснулась этот уровень сопротивления поддержал ее не пустила она отбилась ушла вниз опять тут вот это самое и вот опять да практически к этому уровню подошла тоже ну сейчас вот немножко откатилась набирает позиции думаю а кину-ка я вот здесь на вот этом э, ну это 15 минутка на вот этом э, уровне цены кину-ка я горизонтальную линию давайте сейчас это сделаем и посмотрю этот уровень у нас вот. вот, так пускай будет. это совпадение какое-то просто так? Или этот уровень цены вот этой встречался где-то и в предыдущем движении графика, как какой-то вот действительно уровень или поддержки, или ну, как в нашем случае, в данном сопротивлении. Да, он этот цена на этом уровне не пускает нас дальше, вот ее сложно пробить, мы подходим, откатываемся, там какие-то ложные вот пробойчики бывают, но откатываемся. Даже вот тут мы сжимаемся, вот к нему подходим, уходим, подходим, уходим. Вот, ну, кинул, короче, и что я заметил, да, 3,350. 350. Давайте смотрим, давайте вот на полчасовой перейдем. Вот тут у нас ничего вроде бы такого нету. Сейчас, ну вот сейчас. Вот она, наша цена. Мы видим, что вот тут он тоже немножко отработался. Видите, подошла цена к нему. Э, попыталась ее сбросить. Этот уровень попыталась, она чуть откатилась. Ну, потом пробилась, пошла дальше вверх. Вот этот наш канал. Думаю, угу, вот она отыгралась, помимо вот этих э, точек. Вот здесь, да, вот она тут вот отыгралась. Дальше смотрим. Вот она, смотрите, как тут. Вот она, тут уже она наоборот как уровень, как цена поддержки ну, отыгрывалась. Цена к ней опускалась, не могла ее пробить и возвращалась вверх. Опять опускалась, не могла пробить, видите, возвращалась вверх. То есть, вот опять же, ровно под линейку красиво. А, здесь она, опять же, как поддержка, да, цена ну практически к этому уровню подопускалась, отстреливалась. Подопускалась, отстреливалась. То есть вот-вот точка, вот-вот. Где вот эти вот точки, они уже в этой цене срабатывали как уровень цены поддержки, а не сопротивления у нас сейчас это сопротивление мы пытаемся ее пробить ой, блин, набрал канал вот, пытаемся ее пробить, но не получается а, ну, даже бог пробил а здесь она наоборот пыталась пробить в обратную сторону, вниз и эта цена уже была как поддержка она отталкивала падение и возвращала обратно вверх смотрим дальше, ну давайте 4-х четырехчасовой, чтобы быстрее было вот эти моменты. Теперь смотрим дальше. Вот как четенько, да, на часовом. Еще раз, вроде бы, вот график живет своей жизнью, но не совсем своей. Опять вот видите, цена коснулась 3,350. Ну, плюс-минус там несколько долларов туда-сюда, как бы, понятное дело. И обратно откатилась, да. То есть вот он четенько этот уровень отыгрался. Дальше смотрим здесь. Здесь вот тоже он как поддержка сработал. Цена прошла, ложный пробой, поддержала тут. Пошла обратно вверх а, и а, ну, где-то еще давайте дневочку. Так, вот и глянем в предыдущие моменты, да? Еще старое было что-то или не было? И вот что мы видим, опять же, видите? Вот этот уровень к нему цена подходила, пыталась вернуться, тут он ее не пустил, отбилась вниз. Опять чуть-чуть не дошла, отбилась, ушла вниз. Вот тут, смотрите, как она четко подходила к нему, не пускала, подходила, не пускала, потом таки пробила, вернулась буквально в него и потом обратно ушла. Вот, ну и это уже, это какой год? 21, да? А, вот 21 года. То есть, оказалась вот эта цена, 3350 долларов за один эфир, она вот оказывается ценой такого довольно сильного уровня, причем уровня, который работает в двух направлениях и как уровень сопротивления он не дает цене пробиться дальше вверх. То есть, на этой цене сходятся интересы э, и продавцов, и покупателей. Вот именно на этой цене почему-то вот такая она триггерная. Потому что в одном случае э, покупатели не могут э, пробить продавцов, они их давят и цена откатывается. Ну, вот, э, вот, ну, практически здесь тоже сейчас идем. Вот. А в другом случае, э, наоборот, Четырехчасовой. Э, она как поддержка. Да? Э, продавцы давят-давят, а покупатели сдерживают. Они коснутся этой цены, отобьется цена, коснется этой цены, эта цена, уровень ее поддержится, ценится, и она отобьется обратно вверх. В общем, вот такой вот интересный уровень у нас сейчас мы тестим получается. Вот, подошли к нему и плотно возле него ходим. Ну и, как на предыдущих, вот мы только что смотрели в таймфреймах, рано или поздно эту цену все-таки кто-то побеждал, или, или баки, да, которые давят цену вверх, или медведи, которые давят вниз, кто-то побеждал. Вот, и сейчас, ну, кто-то ее победит, да, тут сошлись интересы многих на этом уровне, на этой цене, но кто-то победит и, и отправит эту цену куда-то дальше. Вот, ну и понятно, что мы с вами надеемся и ждем, что здесь победу одержат быки, так как у нас лонговые позиции и цена улетит вот отсюда дальше вверх. Ну вот просто, вот так вот, как там Юля писала, да, насмотренность графика. Вот смотрите, да, случайности вроде бы, но случайности не случайные, Если смотреть историю, то можно найти интересные закономерности. И вот захотел вам их показать, думаю, вам будет интересно. Все, на этом пока все. Всем удачного дня, профитов, хороших заработков. Ну и берегите себя.